Немец был силен и ловок, ладно скроен, крепко сшит. Он стоял, как на подковах. Не пугай, не побежит. Сытый, бритый, береженый, дармовым добром кормленый. На войне, в чужой земле, отоспавшийся в тепле. Он ударил, не стращая, бил, чтоб сбить наверняка. И была, как кость большая в русской варежке рука. Не играл со смертью в прятки. Взялся, бейся и молчи. Теркин знал, что в этой схватке он слабей, не те харчи. Немец стукнул так, что челюсть будто вправо подалась. И тогда боец, не целясь, хрестнул немца промеж глаз. И еще на снег не сплюнул первой крови злую соль. Немец снова в санки сунул, с той же силой, в ту же боль. Бьются двое в клубах пара, об ином уже не речь. Ладит Теркин от удара, хоть бы зубы заберечь. Но покуда Теркин санки сколько мог в бою берег, двинул немец точно штангой, да не в санки, а под вздох. Охнул Теркин. Плохо дело, плохо, думает боец. Хорошо, что Любок телом отлетел, а то б конец. Устоял. И сам с испугу Теркин немцу дал леща, так что собственную руку чуть не вынес с плеча. Драка, драка не игрушка, хоть огнем горит лицо, но и немец красной юшкой разукрашен, как яйцо. Ты куда спешил? К хозяйке, матка млека, матка яйки, оказать решил нам честь. Подавай! А кто ты есть? Кто ты есть, что к нашей бабке заявился на порог, не спросясь, не скинув шапки и не высерши сапог, со старухой сладить силе. Подавай! Нет, кто ты есть, что должны тебе в России подавать мне пить и есть? Не калека ли убогий или добрый человек? Заблудился по дороге, попросился на ночлег. Добрым людям люди рады. Нет, ты сам себе силен. Ты наводишь свой порядок, ты приходишь, твой закон. Кто ж ты есть, мне дела нету, чей ты сын и чей отец. Человек по всем приметам, человек ты, нет, подлец. Как на древнем поле боя, грудь на грудь, что щит на щит. Вместо тысяч бьются двое, словно схватка все решит. А вблизи от деревушки, где застал их свет дневной, самолеты, танки, пушки у обоих за спиной. Но до боя нет им дела, и ни звука с тех сторон. В одиночку, грудью, телом бьется Теркин, держит фронт. Бьется насмерть парень бравый, так что дым стоит сырой. Словно вся страна, держава видит Теркина. Герой, что страна, хотя бы рота видеть издали могла, какова его работа и какие тут дела. Только Теркин не в обиде, не затем на смерть идет, чтобы кто-нибудь увидел. Хорошо, а нет, ну что ж, бьется насмерть парень бравый, так, как бьются на войне. И уже рукою правой он владеет не вполне. Кость гудит от раны старой, и ему, чтоб крепче бить, чтобы с левой класть удары хорошо плешою быть. Бьется Теркин, драки зоркий, утирает кровь и пот, изнемог. Убился Теркин, но и враг уже не тот. Кровь сосульками, однако в самый жар вступает драка. Немец горд, и Теркин горд. Раз ты пес, так я собака. Раз ты черт, так сам я черт. Ты не знал мою натуру, а натура первый сорт. В клочья шкуру Теркин чуру не попросит. Вот где черт. Бей, не милуй, зубы стисну. А убьешь, так и потом на тебе как клещ повисну. Мертвый буду на живом. Ах ты, вон как! Драться каской! Ну не подлый ли народ? Хорошо же, и тогда-то злость и боль, собрав кулак,
Незаряженной гранатой терки немца с левой шмяк! Немец охнул и обмяк. Теркин ворот нараспашку. Теркин сел, глотает снег, смотрит грустно, дышит тяжко. Работал человек. Хорошо, друзья, приятно. Сделав дело ко двору, в батальон идти обратно из разведки поутру. По земле ступать советской. Думать мало ли о чем. Автомат нести немецкий, между прочим, за плечом. Языка добычу ночи. Что идет, куда не хочет, на три шага впереди подгонять. Иди, иди! Видеть, знать, что каждый встречный, поперечный — это свой. Незнаком, а рад сердечно, что вернулся ты живой. Доложить про все по форме, сдать трофеи не спеша. А потом тебя покормят, будет мерою душа. Старшина отпустит чарку, строгий глаз в нее кося. Потом у печки жаркой ляг. Поспи. Война не вся. Фронт налево, фронт направо. И в февральской вьюжной мгле страшный бой идет. Кровавый, смертный бой. Не ради славы, ради жизни на земле.